вами Василина и мой брат Сережа. Он мне двоюродный брат. Сегодня будет видео, я буду показывать кошек и собак. Сегодня 19 мая. Да, сейчас вот подсказал мне Сережа, мой брат. Вы, наверное, его видели. И у меня есть собака и два кота. Ну, кошка и кот. И ну что ж, продолжаем. Буду сейчас показывать их. Всем привет, друзья! Сережа куда-то ушел, а я вон Марсикис. Он умывается, он сейчас покушал хорошенько, наверное, вот. Вот Сережа пришел. Ребята, я открыл дверь, я мелкий там что покискал. Покискал? Ну да, и ее нету. Я хочу на улицу выйти, может она где-то на пороге сидит. Ну да, ну ее там нет, да? Ну а я не смотрела, может я сейчас куртку надену и пойду. Ага, ну сейчас мы лучше Марсика сначала покажем. Для него вот тут мы такую вот штучку сделали, да. ленточку и такой шарик. Сейчас мы будем, поснимай меня. Сейчас играть с ним. Кис. Ну-ка, будет играть ли он? Нет? Нет, не будет играть. А может перевязать его? Куда привязать? К ленточке. На. Да, к ленточке. Вот, молодец. Я ему, смотрите на меня, Сережа. Вот, смотри, я ему кинула вот так, а он вот так вот лапой прямо аж в воздухе. Да. Ну, хороший. Я такого люблю. Так, сейчас будем на ленточку. Вот, смотрите, как он играет. Да, ленточка это самое то. Да. Вот. Сереж, иди сюда. Покажи побольше. Так, вот у Марсика у нас тут играется такой. Класс. Надо было снять. Ну да. А ты что, не снял? Нет. Сейчас я Сереже покажу. Ребята, сейчас я надену куртку и пойду там на пороге, посмотрю, вдруг она там сидит. Ага. Она любит там Ну обычно что ж, сидеть. подождите. Да. Ребят, пока Сережа ушел, я покажу своего котика. Кстати, я снимаю на планшет, тут отсвечивает. Тут нормально, кстати. Вот Марсик. Марсик, скажи, я вас всех люблю. Как он вас любит. Марсик, отстань. Ой, мама кричит. Ладно, сейчас. Ребята, я Милу не нашел, я везде обыскал в огороде и на пороге. Нашу кошечку мы не нашли. Да, может она когда кушает? Наверное. Ребята, когда Милка придет, мы будем делать вторую серию про кошек. С одной кошкой это будет... Мы, наверное, либо сегодня выложим видео, лучше, наверное, завтра, наверное, 2 видео. Давайте лучше, давай лучше сегодня одно видео сделаем. Ага. Ребята, еще вот я тут снимаю на планшет. Вот, так, что хотела сказать, то уже забыла. Блин. Сейчас я вспомню, что хотела сказать, и обязательно вам скажу. Это, короче, я не помню, что хотела сказать, меня Сережа сбил. Что он делает вообще? Ребят, смотрите, как мы трюк с Марсиком. Смотрите. Смотрите, Марсик, давай. Марсик, ну давай, как мы делали? Ну ты сядь, когда Сережа сидел, он сюда, вот, короче, вот сюда встал. Сейчас Сережа сядет и покажет. Сережа, давай. Марсик, вот, так, сейчас. Марсик, давай, показывай. Это не очень, он просто стоял на лапах. Смотри. Давай, Марсик, покажи. Марсик, давай. Ну, не очень, так сказать, вообще. Давай, тебе же меня смотри, как я с ним здесь ленточкой играю. Не догонишь. Ты мне брюки не оторвал. Смотрите, он лежит. Киса. Кис.
короче, Марчик, говорю, вообще, я уже заговариваюсь. Марсик, короче, хочет выйти, короче, не хочет сниматься, наверное. Сейчас мы его позовем. Ребята, наше видео подойдет к концу. И вот, ребята, ставьте огромное количество лайков и подписывайтесь на наш канал. Завтра мы, по-моему, снимем про Тайсона и Милу. Да. Если она сегодня придет, мы прям сегодня снимем ради вас. Ладно, Если хорошо. вы ставьте лайки. Ну, хоть, не знаю, там, 10 лайков поставьте. Раз, два, три. Всё. Это, как сказать, видео подошло к концу. Я с вами и с Сережей прощаюсь. Всем пока-пока. Да, ребят, ставьте лайк. Если вы наберете 10 лайков или даже 12, или еще Или даже 1000, мы снимем с Милкой сегодня видео. Да. И ставьте лайки, подписывайтесь на наш канал. Всем пока!